Вечер, 4 марта 17-го года, Херсон. В домике у камина звучит поэзия. И Колыбельная. Пусть бы не спать. Малышка полетела к солнцу, вернулась и села прямо на оконце. Собирала мед, собирала яблоки, кляся на компот. Кто написал? Кстати, да, По автор этой замечательной поэзии Святозар Швец. По просьбе можно твое собственное про ветер-ветерок? Про ветер-ветерок можешь рассказать? А про чего? ветер-ветерок Ветер-ветерок, где же ты, ау? Про пиццу Даже я А я сегодня. не помню. А я помню, я тебе подскажу. Ты же свое должна прочитать. Давай. Поворачивайся к народу. Давай свою. Если в пиццу намешать рыбу, птицу и мышат, будет пицца для котят. Молодец. Молодец. Первое выступление состоялось.